Сейчас позавтракаем и пойдем в садик. Соня за кулисами помогает. Вон в окошке мой братец Иванушка. Кто там? Кто там? Громче. Кто там? Я, Аленушка. А где они за кулисы спрятались? Ходите. Нужно к речке подойти, молочка у нее отведать. Сейчас, подожди. Давай быстрее. Тем временем Аленушка с Иванушкой побежали. Речка, матушка, спрячь нас, пожалуйста, за нами гуси-лебеди гонятся. А ты сначала, пожалуйста, убери своих кисельных берегов, молочных берегов, камни эти тяжелые. Яблоня, спрячь нас, мы твоих яблочков отведаем. Скинем с тебя твою тяжелую ношу. Хорошо. Прячьтесь. Прости, Алена, прости. Прячьтесь. Летят гуси-лебеди, летят, видят яблоня. Яблоня.